Следующий момент, что хотела обсудить, это сиропы и препараты от кашля. В том числе вот как раз препараты, которые разжижают кашель при использовании у детей до 6 лет. Такие препараты должны назначаться строго по назначению врача. И, как правило, они назначаются крайне редко по той причине, что у детей слабые мышцы, участвующие в акте дыхания. И когда мы разжижаем мокроту детям сильно, она застаивается в легких. Деткам вот эту жидкую мокроту очень тяжело откашлять, и это риск осложнений, течения заболевания. Может возникнуть даже пневмония, потому что мокрота хорошая среда для развития бактерий.